Насчет роли Петра I в российской, кто ну, читал, э, э, а, читал мои статьи по поводу заморозной истории, кто Петра I еще не дошел в, Россию, в России, он искал, постепенно дают, но я считаю, что роль того, как называют Петром I, отрицательна. В принципе, если бы не было Петра I, никогда не было революции 17-го года. Когда я писал книги, я специально проводил сказать, ну, поиск всего и все, что можно было найти на Действительно, что я там ссылаюсь на статью выставки, где человек провел весьма интересную работу, которую я не проводил, но воспользовался результатов но ну, и сам что-то Он провел сравнительно анализ человека, который был до Великого посольства и после Великого посольства. И оказывается, что это совершенно два разных человека. То есть это был подмен вместо Петра Первого этого настоящего, по всему, в они, которые Петра Первого настоящего, оказался не попасть, как они хотели. Вот и все. И того, по сути, очень много. Потому что если до этого Петр Первый, во-первых, э, э, вырос, э, уехал с одним ростом, и приехал через два года с уже другим ростом. А уже был в возрасте, когда люди не растут, когда поехал, по сути. Поэтому, так сказать, вырасти там почти 20 метров, человек здоровый приехал в одну традицию в Ливии, который можно подхватить только лишь традицию поля. В России в то время подхватить тропическую характер в Ливии было невозможно. Вопрос, откуда ты тропировал, который приехал с посольства, появилась тропическая характер? Ответил вопрос. Откуда? Откуда, допустим, Петр Первый он создавал флот, прекрасно квартального э, поля, который нельзя получить теоретически, это можно получить в практике. И извините, Родин, короче, это коронавирус, у него было тёмное, есть и патент, щеки не исчезают, не появляется они исчезли, оно было, оно исчезло, или появилось, не помню, оно было, я не было, или появилось. Молодцы в прямые, приезжал, молодец, приезжал в прямые, и многое другое, спокойно читал, на этом узнавал видео, пускай плохо не помнит, Новый Завет, а после этого даже читал, писать мог по-русски, откуда вопрос. И всё время, при этом прекрасно, сказать, жена бы сразу сказала, что я не Даже не нужно беседа. Поэтому, чтобы не было заплачения со стороны царицы, за то, что его он, и плюс того, что он творял. Понимаете, ведь он же пророк Петр первый. И не только для... Он даже для дворян был крепостной право. Знаете, да? Знаете, что, да? Что он крепостного права дворян освободил, этих кто? И Екатерина дворян. В каком плане крепостной право? То есть дворянин им имел, им имел да, торговение с земли только до тех пор, пока он служил военным. То есть пока служил в армии. Вот ему отдавался отдел или там с душами, которые на работу тоже старшими крепостными давали ему средства для запрещения его самого, его семьи. Как только он уходил за службу, его него забирали. То есть только крепостное право а здесь этого вариант. Так вот, дворянство от крепостного права освободило после Петра I и Кирилла II, а крестьян уже потом, в 1861 году, происходило за закрытие. Так вот, смотрите, а кто умел? Петр I. Я вот все лучше брал в Европе, как и в момент, когда Петр Право, Петр Первый в один право на Руси, ну не на Руси, а Киевской, ой, это на на Московской, Руси, крепостное право уже исчезало, его там прекращали все это. Забавно получается, да? Его не прекращали, а он уходит. И мы объединили крепостного права, опять как просил Россию, ну не Россию, потому что, помните, что до 1175 года, так называемый Российский империи, Роман доходило только до Урала. Это уже мы говорим в голове один раз. Вот такие дела. А как, какие, такие великие дела для человека, чтобы назвать великим для русского народа? Я, например, а, я не свою выше. Ничего. армию не создал. Регулярно. Ну, а, извините. А, кто сказал, что армия была плохая, потому что без учебники говорят, Извините, в 20 в начале 20 века, вид казачья конница, которая была основа э, армии в то время, сносил чертям собачьи, и были мелодышки, и, понимаете, И скоростные топки были, в то время были скоростные топки. Тогда был заряд покер, раз выстрел, и значит, следующий раз стреляет. Это было просто страшно, в основном, все. А основой военной массы были казачьи полки, которые в 20 веке, при наличии пулеметов, орудий серьезных, э, артиллерий, э, Литов, так сказать, и так далее, самыми убили всех, кто прав на плево. Даже во э, время Второй мировой а войны а, кавалерийские полки оказывали э, только много эффективных действий, хотя пытаются замолчать. если коник скачет на танк, то, конечно, эффект облак, правильно? Но если коник выбьет все э, обозыка э, тылы, где же танк дивизии, где танков нет, то это крышка танков, танки уже стала, правильно? И так далее. То есть, понимаете, нам продолжает лгать, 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 И его сделали великим. Э, за что? За что делали Александр великим? великим черного воина называют. Александр Кировский.

а потом знают, кто И разбить даже своем вами он не полез. Забавно? Ну и так далее. Так, так вот, как вот кого делать люди? Те, кто для социальных паразитов выполнял хороший роль, вот ну, и все. А все, кто они вели плохой, те, кто как раз пытались возродить, восстановить правду, ну, вот и все. Так вот, можно сразу прийти, то есть то, когда ты считаешь, кого считают хорошим социальным паразитом, кого считают плохим. Подумайте и ведет с свою...